что, наши тоже не лыком шиты. Вера Морозова знает, как поп работницу нанимал. Тебе, девка, житье, у меня будет легкое. Не столько работать, сколько отдыхать будешь. Утром встанешь, ну как подобать досвиту, избу вымоешь, дворы берешь, коров подоишь, на паскотину выпустишь, в хлеву приберешься и спи, отдыхай. Завтрак состряпаешь, самовар согреешь, нас, матушка, завтраком накормишь и спи, отдыхай. В поле поработаешь, али в огороде пополишь, коли зимой за дровами, али за сеном съездишь и спи, отдыхай. Обед сваришь, пирогов напечешь. Мы с матушкой обедать сядем, а ты спи, отдыхай. После обеда посуду вымоешь, избу приберешь и спи, отдыхай. Коли время подходящее, в лес по ягоды, по грибы сходишь, али матушка в город с посыла, так сбегаешь, до городу рукой подать, и 8 верст не будет, и спи, отдыхай. Из городу прибежишь, самовар поставишь, мы с матушкой чай станем пить, а ты спи, отдыхай. Вечером коров встретишь, подоишь, попоишь, корм задашь и спи, отдыхай. Ужин сваришь, мы с матушкой съедим, а ты спи, отдыхай. Воды наносишь, дров наколешь, это к завтраму, и спи, отдыхай. Постели наладишь, нас, матушка, спать повалишь, а ты, девка, день-деньской проспишь, проотдыхаешь. Во что ночь-то будешь спать? Ночью попридешь, подкешь, пошьешь, повышиваешь и спи, отдыхай. Ну, под утро белье постирать, которым да поштопаешь, да зашьешь и спи, отдыхай. Да ведь, девка, не даром деньги платить буду, каждый год по рублю. Сама подумай, 100 годов, 100 рублев. Богатейкой станешь.